Дуже рада, що я стала частиною команди Дніпра. Це команда однодумців, людей різних професій, які об'єдналися, щоб робити реальні справи для покращення і комфортності в нашому місті. Проживаю в вулиці Рабучій. Мои дети учатся в школах бывшего Красногвардейского, ныне Чечеловского района. 34-ю школу, 15-ю школу закончили мои дети, у меня 5 детей, двое внуков, поэтому, как вы догадываетесь, в первую очередь не волнует проблема нашего школьного и внешкольного образования. Вот. каких мест отдыха для детей, для юношей, соответственно, конечно же, безопасность их. Мне очень важно было, чтобы шли по освещенным, Безпечним улицам домой, щоб вони могли після школи нибудь в кружке і тому подобне. І, вот. звісно, ці віші мені безпеку більше всього акції одноразові відбуваються виключно перед виборами, перед виборчою агітацією. Дуже шкода, що наші люди. Можу сказати так, продають свої голоси і роблять таку послугу. Я закликаю наших Дніпрян, наших містян, молодих людей, давайте зруйнуємо цю систему, зламаємо її і підемо далі розвивати наше гарне, сучасне місто разом з командою Дніпра. Я дуже сподіваюся на їх підтримку. Ну, сейчас можно очень долго перечислять проблемы, мы все-таки идем кандидатами в депутаты от нашего района для того, чтобы эти проблемы решать в первую очередь. И я хотел бы больше остановиться на вопросе юридической грамотности не только Чечеловского района, а вообще всего населения города Днепр. То есть на сегодняшний день, я уверен в этом, большинство людей, если сталкивается с какой-то там юридической проблемой, то есть там неправомерно отключили газ или где-то там человек не хочет чего-то делать, а делать он это там обязан, человек не знает куда идти. Вот даже я буквально сегодня мы общались, и Влад сказал, что есть вроде бы на официальной основе у города сайт, на котором можно подать там жалобу э, на какие-то неправомочные действия э, государственных органов, там каких-то отдельных э, исполнителей э, услуг и так далее. Но на сегодняшний день Человек просто скажет, слушай, я, я не буду этим заниматься, это вообще ни к чему не приведет, мои эти жалобы никому не нужны, я даже не знаю, как их писать. Нет штата юристов, которым можно прийти и сказать, ребята, а правильно ли это сделано или неправильно. Нет даже возможности жалобы человеку написать. Нет проблемы вообще совершенно в том, чтобы создать сайт, например, на котором будут типовые жалобы. там, там у нас мусор, например, или там нет дороги, или у нас там окна выбиты, или что-то-то. что, -то, что -то, Человек мог просто взять, там, ставить фамилию, имя, отчество, иН, создать эту жалобу. Там юридическим отделом эта жалоба будет. Предварительно там посмотрено, может быть. что Бывают же жалобщики, просто, конечно, люди. Вот. Но в основном, конечно, ну, чтобы о проблемах людей знала государство. На сегодняшний день оно просто ну, живут, Татьяна, опять же, повторюсь, правильно сказала, живут одним... Одной неделей, ну, может быть, одним годом, да, перед выборами. Потом на 4 года напрочь забывается обо всех обещаниях, и, ну, остаются вот эти разобранные детские площадки, какие-то наспех сделанные спортивные площадки, которых через год остается только одно слово. Вот, я считаю, что такие моменты должны освещаться людьми, и я уверен, что у нас хватит сил и возможностей все это воплотить в жизнь.